К сожалению, бывает так, что некоторые представители искусства судят о действительности только по запахам отхожих мест. Descending over you. В нарочито уродливом виде малюют свои картины мрачными красками, которые только и способны подвергнуть людей в состояние уныния, как судьбы конкурса. Рисуют действительно сообразно своим предвзятым, извращенным представлением, надуманным ими худосочным темам. Прошлый раз мы видели. Хорошо, что таких художников у нас немного, но, к сожалению, он все-таки не одинок среди работников искусства. Мы видели некоторые другие изделия художников-абстракционистов. Мы осуждаем и будем осуждать подобное уродство